Уважаемые коллеги, рады всех приветствовать на нашей пресс-конференции. Хочется несколько слов перед тем, как у вас будет возможность пообщаться с нашими гостями, сказать о мероприятии. Данная пресс-конференция происходит в рамках межрегионального общественного проекта «Движение к возрождению», которое инициировано нашим московским лидером, который Иван Викторович Иванов у нас сидит в президиуме. Остальные гости — это Алексей Геннадьевич Старцев, заместитель председателя правительства Республики Коми Александр Борисович Пасечник, представитель Ассоциации ветеранов Афганистана, президент Федерации Республики Коми Петр Суворов, ну и, конечно же, олимпийский чемпион по боксу Александр Владимирович Поветкин. Данное мероприятие не случайно происходит в Сыктывкаре. На самом деле, с начала года несколько городов уже этот проект охватил. Много спортсменов поприсутствовало на мероприятиях данного движения. Но об этом подробнее, наверное, расскажет нам Александр Иван Викторович Иванов, исполнительный директор Ассоциации «Щит и меч». Прием. Да, рад всех приветствовать. Мы давно к вам собирались, наверное, года 3, да? Как давно мы... Около того, года 2. Да, кратко. Иванов Иван Викторович, исполнительный директор Ассоциации спортивных, патриотических и ветеранских организаций «Щит и меч». И еще одно наше общее достижение мне дозволено возглавлять — клуб единоборств «Рот», город Москва. Собственно, наверное, с него и началось. И для нас, тех людей, которых я представляю, клуб заметил в свое время Александр. И пришли мы к тому, и парни заметили нас в числе первых. Кстати, Андрей Чемашкин, Павел секретарем, Петр Суворов в числе первых приехали к нам в Москву, посмотрели, а как, а что, а можно ли, какие тяготы и лишения нас ждут. Мы все это пересказали, рассказали, сказали, что сложно будет, тяжело. И их это вдохновило, и на сегодняшний день вы в своем городе имеете, и, наверное, в республике, достаточно стабильный, сильный, уверенный клуб, который возглавляет амбициозные, хорошие, пусть и молодые, на мой взгляд, управленцы, на которых мы опираемся и всегда стремимся их поддержать. Более того, здесь в зале присутствуют уже спортсмены, которые выступают на высоком профессиональном уровне. Я говорю про Андрея Селецова, поскольку знаком лично, и на наших турнирах он выступал. Так что и крайнее его выступление, пусть не самое победоносное, но впечатлило знатоков и профессионалов смешанных единоборств. Почему мы приехали в город Сыктывкар, Республика Коми? Потому что не могли не приехать, и видя, сколько усилий, продвигая спорт, здоровый образ жизни, ведя активную общественную деятельность, ведут парни, которые ваши представители, которых я уже упоминал. Давно мы стремились, видя, что это дело просто необходимо, к очередному объединению общественных и спортивных организаций. Наверное, в разных поколениях, в разных годах к этому все рано или поздно приходят. Ну вот мы считаем, что мы очередная волна таких, в хорошем смысле, активистов на базе спорта. Спорт сегодня популярен, молодежь в залы спортивные идет, молодежь амбициозная. Ядром, можно сказать, является, который нужно взять во внимание, это околофутбол. Последние события все вы видели, как наши околофутбольщики неплохо себя показали, в отличие от футболистов. Пусть не все там было в правовом поле, но если это эмоционально придать окраску, то, наверное, не самые последние наши околофутбольщики в Европе. Но вместе с тем это тревожная такая среда, которую надо, мы считаем, сохранить в правовом поле и сохранить парней как для родителей, так и, собственно, и для страны, и в том числе и для нас, потому что если это переходить границы, ничем хорошим это не закончится. Так вот, 2 года назад мы приняли участие в конкурсе на получение президентского гранта. Вдохновил нас Александр, в том числе и его соратники, близкие друзья подсказали, что нужно, как и что в этом направлении необходимо двигаться. От фонда Александра, фонд называется «Возрождение», мы, собственно, с одноименным проектом мы вышли на конкурс, цель провести Всероссийский форум спортивных патриотических организаций.
И он состоялся, и конкурс мы выиграли, и провели в Москве, и там ваши парни присутствовали и имели возможность, а мы об этом их попросили, подготовили выступление о социальном проектировании, что особенно для нас знаково, и представители из других регионов отметили, что, оказывается, в городе Сыктывкаре вон какие ребята смышленые, опытные, и делятся опытом, и на сегодняшний день обращаются к ним за этим. Мы, как ассоциация, как движение, на сегодняшний день все идет к тому, что формируется, я бы сказал, движение под одноименное название «Возрождение». Заинтересованы в сильных регионах, в сильных наших соратниках. И наша цель прибытия сюда как раз поддержать, чтобы те, кто еще не знает здесь у вас в городе, в республике, что у вас есть такие самодостаточно сильные, амбициозные люди, вот, собственно, может, если сами не увидели, может, с нашей помощью их заметят. Я думаю, для начала достаточно. Благодарю. Спасибо, Иван Викторович. Хочется отметить, что проведение как этого, так и многих других мероприятий было бы невозможно без поддержки на самом высоком уровне. И, Алексей Иванович, может быть, расскажете пару слов про эту самую поддержку, как мы с вами к этому пришли? Работает, да, по микрофону, не слышно? Да, добрый день, дорогие друзья. На самом деле, действительно, проект движения Возрождения – это хорошее, большое дело. И сегодня такое знаменательное событие для республики. Не так часто нас посещают спортсмены такого высокого уровня, как Александр, олимпийский чемпион, чемпион мира. Поэтому действительно хорошая возможность пообщаться, хорошая возможность задать вопросы. И сам Александр такой хороший пример, когда своим трудом, терпением и профессионализмом можно достичь действительно большого успеха. Поэтому действительно, как сказать, в республике действительно большой потенциал, и нужно вот этот потенциал направлять в правильное русло. Тогда наша республика будет сильной, действительно будет как бы опора для страны, для России. И занятия спортом, занятия историей, патриотическим движением, все это создает такую хорошую основу для нормального здорового общества. Поэтому в ближайшие 2 дня нам предстоит такая насыщенная программа. В ближайшее время посетим интернат Католикова, секцию бокса. Александр там пообщается с спортсменами. Завтра мы посетим детский лагерь «Мечта». Александр покажет завтра мастер-класс ДЮСШ-2. Программа достаточно насыщенная, и будет хорошая возможность действительно пообщаться, задать вопросы. Алексей Геннадьевич, правильно заметил Алексей Геннадьевич, что основным компонентом данного мероприятия является патриотическое воспитание. А патриотическое воспитание, как мы все с вами понимаем, невозможно без связи поколений, в частности, с тем поколением, которое прошло через различные горячие точки. И представителя Ассоциации ветеранских организаций Александра Борисовича Пальчика тоже попрошу взять слово и рассказать о его видении. Здесь присутствуют представители ветеранской организации. Наша организация существует уже около 30 лет, кто-то больше, кто-то меньше. И все это время одно из главнейших направлений своей деятельности мы всегда считали патриотическое воспитание. И считали, считаем и будем этим заниматься. И масса военно-патриотических клубов немыслима без занятия спортом, особенно единоборством. Поэтому нас радует то, что Александр такого уровня спортсмена подключается к этому вопросу, и мы готовы взаимодействовать с вашим фондом, если потребуется. И спасибо, что приехали к нам. Слово представим также президента Федерации ММА Республики Коми Петру Суворову, та организация, которая, в общем-то, занималась организацией визита Александра Поветкина здесь на месте. Добрый день всем. В первую очередь хочется сказать огромное спасибо Ивану, Александру за то, что они приехали, наконец-то к нам, откликнулись на все наши просьбы. Очень грандиозное событие и большое для вообще в целом для Республики Коми, потому что приезд всегда человека такой величины, как Александр Поветкин, это всегда взрыв
причем не только спортивной общественности, но вообще, я думаю, что равнодушных к этому приезду не останется. Вот. И всегда это взрыв для нашего спорта республиканского, то есть люди, которые никогда, допустим, спортом не занимались, но приехав, посмотрев на Александра, зарядившись его позитивной энергией, то есть они придут в эти секции заниматься. Также Александр является одним из, я считаю, символов нашей страны, который представляет нашу страну на международных соревнованиях. Вот. И смотря на выступление его в профессиональном ринге, но даже и в любительском спорте, то есть, как бы, я не думаю, что ни у кого, что хоть кто-то не будет горд за страну, за наш бокс, наш профессиональный любительский бокс, потому что сейчас, к сожалению, у нас радости все меньше и меньше остается. Последний чемпионат Европы по футболу показал, что не во всех видах спорта мы можем показать себя с лучшей стороны. Вот. Но, опять же говорю, то есть у нас остаются русские богатыри, вот, которые несут наше знамя, наше величие нашей страны на международных соревнованиях и доказывают, что мы сильнее всех. Вот. А также хочется отдельно сказать спасибо нашему правительству Республики Коми, которое поддержало нас в наших начинаниях, вот, и, собственно, помогло в визите столь большого человека. Ну и Коль Иван уже упомянул по поводу форума, как вообще все это начиналось. Да, на самом деле, съездив на первый форум Возрождения в Москву, то есть посмотрев на все происходящее и увидев действительно то, что как бы, можно двигаться в верном направлении, вот, и можно развиваться. Ну, то есть, грубо говоря, действительно этот форум, он, так сказать, немного стал таким переломным в нашем мировоззрении, то есть мы поверили, мы поняли, что можно делать и больше того, что мы делаем. Спасибо, Петр Сергеевич. На самом деле, от себя тоже добавлю, что поездка на форум в феврале прошлого года, на первый форум «Ассоциации «Щит и меч» фонда Александра Поветкина, действительно стала переломным моментом в нашем развитии. В первую очередь по той причине, потому что мы поняли, что не мы одни такие уникальные, что по всей стране, по всем городам есть люди, есть энтузиасты, которые живут не сиюминутными какими-то интересами, а которые думают намного шире собственного забора, собственного огорода и хотят чего-то достичь не только для себя, но и для всех вокруг, и сделать нашу жизнь, нашу страну самой великой, самой могучей и спокойной, комфортной для жизни. Ну и в заключение, наверное, несколько вышестоящих слов попросим сказать Александра Поветкина. Все-таки. Добрый день. Приятно присутствовать здесь. Первый раз у вас в гостях. Интересно, красиво. Город мне понравился. Хочу сказать про наше движение Возрождение. Знаете, на самом деле, помимо спорта, хотя спорт, в частности, боевые искусства, единоборства, они дают мужчине, я честно мужчине, развиваться как личности, не знаю, уважение иметь. У нас тренера всегда, когда нас тренировали, и Иван так вот сейчас делает, и многие ребята, у нас много спортзалов, учат знать историю, уважать старших, не обижать слабых, любить свою родину, идти служить в армию. У нас все ребята, которые у нас тренируются, они хотят идти служить в армию. Не отмазаться там, а идти служить в армию. И уже много ребят служили в спецвойсках, в МВД, вооруженных силах, десантники, спецназ десанта, 45-й полк ВДВ, это считается самый на сегодняшний день элитный, самый элитный, да. Почему мы этим
вообще всем занялись. Потому что хочется, чтобы наши ребята были умнее, были сильнее, чтобы любили свою родину, не старались бежать куда-то там в Америку, там, в Германию, не знаю куда. Я там был везде, в принципе, и скажу честно, делать там нечего. И те люди, которые там живут, переехали давно, некоторые, со слезами на глазах вспоминают Россию и хотят вернуться, но нет уже возможности. Так что любовь к своей родине, любовь к своему народу, здоровый образ жизни – это обязательно. Сейчас, знаете, раз смотрю, когда идет девушка с коляской, с сигаретой и с пивом в руках, больно становится. Хочется, конечно, чтобы у нас были и девушки красивые, здоровые, и ребята то же самое. Потому что нормальный парень никогда не разрешит своей девушке ни пить, ни курить. Вы сами прекрасно понимаете, что то же самое здоровое поколение будет только от здоровых родителей. Как сказали ребята, форум создан для того, чтобы объединить нас всех, чтобы мы друг другу помогали в чем-то. Как найти общий язык с администрацией, как продвигаться там по всяким турнирам, по форуму. Как раз Иван Иванов на этот, очень сильно развивал эту тему, всегда меня подталкивал: давай, Саня. Я с ним, в принципе, полностью согласен. И сейчас я думаю, что мы двигаемся в правильном направлении. Сейчас, по ходу, если есть какие-то вопросы у кого, вы задавайте, я с удовольствием отвечу. Спасибо, Александр. Ну давайте приступим тогда к вопросам. К вам будет подходить немножко и подавать. Добрый день, Александр, Союз ветеранов Афганистана, руководитель спортклуба. Ну, чтобы разрядить обстановку, в качестве общественной нагрузки не хотели бы возглавить сборную по футболу. Тренера, который сейчас, наверное, лучше его отправить в Большой театр. Но это так, как сказать, чтобы разрядить обстановку. Вообще спасибо вам большое, что вы приехали. Действительно, для нашего города это событие. Спортсменов такого уровня, это такой стимул для молодых спортсменов, для из нас, которые еще продолжают заниматься спортом, как ни странно. Спасибо вам большое. Вы правильно сказали. Благодарю вас. Надо, вы знаете, у меня такая славянская идеология, я всегда придерживался. Но всегда есть у каждого народа чему поучиться. Я вот заметил систему карате, там у японцев. Вот они занимаются, тренируются, ездят, поступают, потом уже становятся старенькие, они занимаются с детьми, сами тренируются. И вот это как уже образ жизни идет до самого практически конца. А у нас там позанимался немножко, потом уже все, хватит тренировок, еще что-то. Этого не должно быть. У нас много друзей, ребят, у меня близкий друг, который со мной тренируется, занимается спарринг-партнер, хотя ему уже 41, 42 год идет. Ну, человек занимается этим. А когда мне рассказывают, что 30 лет уже ветеранами стали, мы уже ветераны, там, не сможем уже. Я думаю, недаром такой знаменитый боксер, как Форман, Джордж Форман, чемпионом мира стал, если не ошибаюсь, или в 49, или в 50 лет. Выиграл у Майкла Морра. Точно так же, как недавно был чемпионом мира в свои 48 Хопкинс, проиграл нашему Сергею Ковалеву, на данный момент сильнейшему боксеру мира в своего весовой категории. Так что, когда дети будут видеть таких родителей, как вы, которые занимаются, не пьют, не курят, они будут делать то же самое. А когда мы рассказываем своим детям, что нельзя пить, курить, а сами пьем, курим и ничего не делаем, то, конечно, они будут, знаете, все по поступкам. Я всегда говорил, все должно быть по поступкам. Слова — это все ерунда. Сегодня можно, как говорится, обещать жениться, не значит жениться. Так что все поступки. Благодарю вас за вопрос. Пожалуйста,
Следующий вопрос. Можно я спрошу, да? Не могу не обратить внимание на название «Возрождение». А раз «Возрождение», значит, чего-то не хватает, да? Что-то убывает, так сказать, что-то нужно возродить. Но не будем обращать внимание на наш футбол. Что для вас понятие «возрождение» значит? Знаете, я еще помню, разговаривал с ветеранами, со стариками Великой Отечественной войны, боевых действий. Там, вот, знаете, честь, совесть. То, что сейчас, наверное, потихонечку исчезает. Вот, наверное, вот это самое главное. Любовь к родине, любовь к маме, я не знаю, к своему народу, ко всему, короче. Вы знаете, сейчас большинство людей, знаете, ну, вот сейчас спросил, у кого какая, ну, все хотят ничего не делать и быть богатыми. Вот это вот, ну, у всех. Большинство. Я не говорю у всех, но большинство, да. На самом деле, надо работать, надо трудиться. У нас люди, некоторые уже разучились это делать. Я не говорю за всех, но некоторые на самом деле разучились. И самая, наверное, больная тема, для меня, по крайней мере, это алкоголь, наркотики. Сколько ребят молодых умирает от этих спайсов, от алкоголя, от всего. Только что немножко поменять у них мозги не поменяешь, ну так, знаете, направление поменять. Когда кругом будет здоровое общество, когда ребята, вот, почему у нас в спортзал приходят, много детей занимаются, и вот у них уже коллектив такой. И там кому-то будет просто, как сказать по-русски, западло будет где-то выпить, покурить, потому что каждый человек воспитывается там, каждый парень воспитывается для того, чтобы ни в коем случае не пить, не курить, любить свою родину, быть сильным, быть красивым, быть мощным, быть образованным. Знаете, и когда, я вот как раз сейчас говорил, когда дети растут и видят, что их родители или их друзья все пьют, курят, конечно, они будут то же самое делать. А когда здоровое общество, когда кругом здоровые ребята, которые занимаются спортом, не пьют, не курят, любят свою родину, любят свой народ. Знаете, это сказано, я помню такие ситуации не один раз было, когда, например, в каких-то мероприятиях там одного там русского парня бьют какие-то нерусские ребята, да? Кругом сотни русских, никто не подойдет и не заступится. Поверьте, в других странах, ну я не считаю европейских, там, ну ладно, не в странах, даже в республиках, такого бы не было никогда. Так что мы должны быть дружные, мощные, сильные. Это не значит относиться агрессивно к другим народам. Надо, знаете, надо относиться по их делам, наверное, так, как они себя ведут, как они к нам относятся. Все. Потому что у меня работает микрофон, а раз он работает, значит он добавит. Базовые вещи сказал Александр, что я считаю нужно, да и другие тоже. Совершать нужно поступки, друзья. Ибо поступок – это, наверное, наилучшее проявление патриотизма. Взять на себя чуть больше ответственности, не бояться, потому что любое действие, любая инициатива, мы все знаем, наказуем. И вот кто поселил это в наших умах, и мы этому всему поверили, ну вот, наверное, того надо найти и сделать нехорошо. Да. А поскольку здесь мы, как минимум, все присутствующие уже поняли, что надо совершать поступки, надо не браться, не бояться брать на себя ответственность. Вот сегодняшнее мероприятие – это ровно то небольшое проявление, о чем я говорю. Мы могли и не участвовать
конкурсах на получение президентского гранта. Потому что до этого разные люди говорили: о, да там надо заплатить, да там уже все распилили, миллиарды, туда-сюда и прочее. А у нас нужда была, дюже тяжко нам там. Клубы содержать, аренду платить и так далее, и развивать и наращивать успех. И получается, нужда иной раз и что-то полезное из этого получается. Начали обращаться, начали эту тему обсуждать, то есть уже начали мы себе искать проблемы, собственно. К этому процессу душевно подключился Александр. Ну, раз мы уже задачу для себя эту поставили, значит, соратники, наши сподвижники, тот знает того, этот за это переживает. И вот на сегодняшний день результат. Конкурс, оказывается, можно выигрывать, платить за это никому не нужно. Президент ждет, как мы сейчас, я могу это сказать, да, я вот так и не думал, там года, допустим, 2 назад. Он выделяет 6 миллиардов в год примерно, ну, чуть плюс-минус, там, 1-2 миллиарда, на поддержку социальных инициатив. Он ждет от населения, вы там двигаетесь, вот деньги, но их не дадут, да, на, и все. Я вам скажу, это очень тяжко, это куча бумаг, отчетов, туда-сюда, и то есть он при этом за это-то и не платит. Если бы там у нас был в ассоциации бухгалтер уровня там Газпрома, наверное, я получаю там 1300, да, может, больше. А там такие вот, как я, как Андрей, как Петр, вот мы тут все бухгалтера выходим, можно сказать, на такой уровень. Но мы будем это делать, пусть не хочу, но буду. Потому что надо действовать, надо двигаться, надо наращивать общественную активность. Вы хотите, чтобы в подъезде было чисто? Ну, наверное, решите, кто будет старший в подъезде. Ну, лучше, конечно, этого не делать. Хочется закрыться, телек врубить, а лучше уже не телек, тут гаджеты давно уже все, по крайней мере, в Москве одолели. Одним словом, вот что нужно возражать. Двигаться надо нам всем потихонечку, желающим. Комсилы есть. И хочу вам сказать, и парни подтвердят, вот что форум провели, 200 человек со всей России съехали, 40 регионов, и потом, как грибочки, начали образовываться клубы. Это надо собраться, это нужно объяснить семье, зачем ты поехал, как ты поехал, это надо приехать. Разные перелеты, да, сюда вам недалеко, мотается, ездят по всей России. Люди, каждый сфотографируется, слово сказать, это отдача энергии, да? Вот, есть в нем сила. Потому он и русский витязь. Давайте, братцы и девушки, похлопаем. Пожалуйста, следующий вопрос. Так, нужны поступки, задаем вопрос. Можно я тоже несколько слов про возрождение скажу? На самом деле, действительно, надо возрождать духовность, любовь к родине. И Александр сказал, да, в последнее время деньги. Я не так давно общался со своим тренером, раньше в детстве занимался тоже вольной борьбой. Он говорит, у него пацан занимается, вот я вырасту, буду богатым. О чем говорит богатство вообще? Ну, богатство, говорит, много денег, да, у меня много денег. Он говорит, ты знаешь, говорит, ты за деньги есть вещи, которые за деньги не купишь. Когда ты станешь чемпионом, когда гимн твоей страны, гимн России будет играть, и когда все, да, даже кто не любит Россию, они встанут и услышат, да, то есть вынуждены будут встать даже. Вот это дорого стоит на самом деле. Вот это настоящая любовь к родине, это духовность. Это за деньги не купишь. Ну а когда На самом деле деньги тоже никто не отменял. Вы знаете, чтобы нормально жить, ну нельзя совесть, честь, можно сказать, продавать за деньги. А деньги зарабатывать надо. Благодарю. Пожалуйста, еще вопросы. Всех хочу поприветствовать. Меня Станислав зовут. И вот хотелось бы задать вопрос именно по распорядке дня, как вы тренируетесь, как чемпион тренируется, а вообще тренировочный цикл как проходит, с утра во сколько проснулся, что проделал, сколько позанимался, сколько длится сам цикл тренировочный, соответственно, как восстанавливается. Спасибо. Благодарю за вопрос. Вы знаете, на самом деле все зависит от цикла подготовки. У нас есть вот, за 3 месяца
добои, когда нам назначают бой, мы уже начинаем плотно готовиться. Первый сбор мы едем в горы, в Гизию, там бегаем, прыгаем, это где-то около месяца. Физически железками занимаемся, ну, развиваем физически, можно сказать, набираем такую энергию с гор, с воздуха чистого. Потом приезжаем уже в Подмосковье, там неделю тренируемся, ну такие легкие тренировочки, утром побегал, там сходил, побил, может еще что-нибудь сделал, ну такие легкие, иногда в баньку сходил, такая легкая, неделя вообще легкая. И потом уже начинаются спарринги, потом уже до боя, там около 2 месяцев, может немножко поменьше, начинаются спарринги. У нас каждый день подъем пол-8, утренняя зарядка, так называемая, бегаем, делаем бой с тенью, мы идем в душ, идем завтракать, отдыхаем, днем идем опять на тренировку. Днем у нас такая уже боксерская, ну мы меняем иногда. Ну, днем, вот, допустим, боксерская у нас это лапы, снаряды, с тренером какие-то тактические. Когда мы не готовимся к бою, мы ездим по городам, но всегда тоже стараемся тренироваться. Вчера тренировались, позавчера тренировались. Мы до этого ездили в Белоруссию, недавно приехали. Была реконструкция начала Великой Отечественной войны в городе Брест, на Брестской крепости. Очень интересно там было. Вы знаете, то, что поразило, было 25 000 человек, даже может побольше, на этой реконструкции. И все люди, знаешь, добрые, нормальные, пьяных я там не видел. Вот это, конечно, очень порадовало. По поводу физической подготовки я хотел задать вопрос вам. Вот вы сказали, что специальные упражнения выполняете. Если, по вашему мнению, те упражнения, ну или, допустим, вид физической активности, вот вы в последних боях стали, скажем так, массу сбросили свою. Вот. Поэтому хотел бы задать вопрос именно по тем видам физических упражнений, которые, может быть, делают спортсмена сильнее и выделяют его на фоне общей массы других спортсменов. Вы знаете, на самом деле разные упражнения есть. Я бы не сказал, что там вот одно есть какое-то, его делаешь. Разные. У нас бывает, что мы чисто на силу тренируемся, приседаем там большим весом даже иногда. Иногда приседаем, поставим 100 килограмм и делаем там 10 подходов по 10 раз. Это выносливость и сила сразу все идет. То же самое же лежа. А иногда проводим круговую тренировку, или как сейчас модно ее называть, кроссфит, да. Кроссфит сейчас модно называть. Ну, мы ее по-старинке называем круговой тренировкой. Тоже она вырабатывает силу, выносливость. Вот, например, мы там берем штангу, поднимаем ее вверх, выталкиваем вверх ее 21 раз. Сколько килограмм у нас было? 60-70 килограмм мы 21 раз вверх выталкиваем. Это когда на сборах начинаем тренироваться уже, первый этап сборов. Потом идем сразу 21, сразу идем 21, подтягиваемся. Потом идем, это знаете, сразу идет так. Ну, не сказать, что я прям бегу туда, ну, дошел, начал делать. Потом 15, потом 9, потом 5. Вот мы сделали эти упражнения, это мы всегда делаем в конце недели. Потом мы делаем, у нас тяжелые мешки. Закидываем его и сразу приседаем. Закидываем его на грудь, сразу приседаем. Тоже делаем 21.
и идем отжимаемся там. У нас есть кольца такие, мы отжимаемся на кольцах, чтобы руки ходили, чтобы они немножко... Вот это для выносливости, для силы. Ну, самое главное, это выносливость. Ты можешь сильным быть 1 раунд, 2 раунда, а надо, чтобы ты был сильным 12 раундов. Так что, знаете, у каждого есть свои какие-то, наверное, секреты, я не знаю. Вот я сейчас рассказал, как мы тренируемся у нас. Статики. У нас есть, но немного. Немного. Здравствуйте, меня зовут Александр, я восстановил из клуба «Север». У меня несколько вопросов, будут чередоваться друг за другом. Первый вопрос, с скольки лет вы занимаетесь боксом? С 13. С 13 лет, да? Да. Как вот в любительской карьере, так и профессионально были такие моменты, когда вы думали вообще ваше это или не ваше, стоит ли свернуть, может заняться чем-то другим? Знаете, были такие моменты, было тяжело, и, знаете, с ребятами стоял, ребята меня там били, блин. Мне так обидно было, думаю, елки-палки, думаю, может быть, бросить бокс, елки-палки. Я, кстати, до этого занимался музыкой, на баяне играл. Ну, потом я подумал, что все-таки надо перебороть себя. Поэтому я говорю, что спорт, ну, в частности, за себя говорю, бокс, он дает возможность уметь себя преодолевать. Это потребуется не только в спорте, но и в жизни тоже. Преодолевать надо себя уметь. И последний вопрос. Каким основным мотивом служит то, что вы делаете? Начинали делать? То есть изначально это было просто любовь к спорту, и шаг за шагом видели достижения, или вы изначально с самого начала знали точно, куда вы идете, чего? Ну, конечно, я не знал, что там было знать. Просто, вы знаете, как в детстве, наверное, во дворах мы жили в таком районе, что хотелось, конечно, быть сильным. Вот это, вот, наверное, самое главное. Ну и всегда отец учил с детства, что он у меня не пил, всегда занимался тоже, был боксером, что нужно быть сильным, надо уметь постоять за себя. У меня, может, в голове уже отложилось, я в своей жизни никогда ни разу ни одной сигареты не выпил. Так что я этим горжусь очень сильно. Спасибо. Вот многие спортсмены иногда меняют виды спорта. В связи с тем, что сейчас ММА расцветает, так скажем, не было бы желания или возможности попробовать себя и в смешных единоборствах? Вы знаете, на самом деле очень интересный вид спорта, но желания не было. Желания нет. Я боксер, зачем мне переходить туда и делать то, наверное, в чем я, может быть, не очень хорошо умею делать. Я, в принципе, люблю бороться, но все равно смешанное единоборство, там свой ритм, там своя какая-то тактика, техника. Вот. Я просто не видел смысла, и никогда, в принципе, не хотел. Я занимался кикбоксом занимался. Параллельно занимался боксом, и кикбоксом, выступал по кикбоксу тоже. Ну и вот ходил там к ребятам, друзьям тоже. Сергей Харитонов есть такой, вот, кто меня тоже много учил бороться. С ним тренировались мы часто. Спасибо. Пожалуйста, еще вопрос. Здравствуйте всем. Спасибо огромное за приезд, Александр. Вопрос такой. Можете ли вы назвать самого сильного соперника, с которым вам приходилось встречаться на ринге, и соперника, с которым вы бы хотели встретиться, может, в ближайшее время, последующее? Спасибо большое. Знаете, наверное, самый сильный это был Владимир Кличко, скорее всего, да. Ну, есть множество таких нюансов, что были бои, которых было, может, даже тяжелее, чем с Владимиром Кличко. Состояние здоровья, там всякие моменты, что приходило себя, знаете, желание было иной раз прям просто завалиться от усталости. Не из-за того, что я пропустил, а просто упасть, поваляться, потому что так устал.
руки не поднимаются. Вот о чем я говорю, о том, что спорт все-таки способствует тому, чтобы преодолеть себя. Ну, всячески я сжал зубы, сказал, надо боксировать, надо идти, надо делать это. На самом деле, по Владимиру Кличко, сильным, с хорошим ударом боксер. Я говорю, как о боксере. Как человека я его не знаю. Ну, на самом деле, не был я тогда в той форме, в которой бы я мог выиграть у него. Я вот на данный момент скажу, ноги были слабые. Сейчас мы большую работу проводим на работу ног. Мы занимаемся, мы приседаем, мы выпрыгиваем, мы бегаем, взрываемся на горке, мы прыгаем на горку. Много работаем на ног, потому что от ног ты потом боксируешь, ты меньше устаешь, у тебя лучше дыхание, потому что у тебя мощнее ноги, они тебя мощнее держат. Много всего. Знаете, это такой, может быть, такой хороший опыт. Хороший опыт и толчок вперед. Для меня этот проигрыш, я считаю, никак не повлиял в отрицательную сторону, а только положительно. На данный момент я хочу подраться с Вайлдером. Это американский боксер, да, который все говорит, что он убьет меня. Но нет, и почему-то у нас не получается. Там сейчас у нас как раз будут суды по этому поводу, потому что они говорят, что нашли у меня там какие-то 70 нанограмм в лоне. У меня брала независимая, кстати, это в суде сейчас будет, я думаю, предоставлено. У меня брала независимая компания, иностранная тоже, допинг-тест, и допинг-тест у меня был чистый. Так что вот сейчас это, я думаю, большая возня будет. Я хочу, чтобы быстрее мне разрешили боксировать, быстрее бы у меня состоялся бой. Вот это вот, потому что, знаете, ты должен быть охотником. Если ты охотник, ты должен охотиться. Если ты перестаешь охотиться, то все равно тренировки тренировками, а боевой опыт, это есть боевой опыт. Надо всегда выходить на ринг и доказывать, что ты что-то умеешь. Благодарю. Друзья, хочется добавить, у нас небольшой флешмоб. Вот у нас есть такие надписи, такие таблички, то есть вы можете, у вас много, вот, соответственно, мы называем это вирусом в соцсетях, то есть вы с этой табличкой делаете селфи, забиваете на свои странички ВКонтакте, в Инстаграме, в прочих вещах, соответственно, поддерживаете Александра как раз вот в этой не очень красивой ситуации со стороны людей зарубежных, вот, которые занимаются не спортивными вещами. Вот, собственно, таким образом можно Александра поддержать, поэтому после пресс-конференции подходите, здесь на столе они будут лежать у нас. Забирайте, распространяйте этот хэштег поветки спортивной политики. Директор спортивной школы, тренер с большим стажем 35 лет. Я бы хотел спросить Александра, наверное, когда вы были олимпийским чемпионом, мало кто из этого зала даже знал, кроме специалистов, что есть такой боксер. Была реклама, ее было очень много. Когда вы стали профессиональным боксером, о вас заговорили, вас узнали, и вас знают чуть не все, в принципе, не только в России, но и в мире. Хотелось бы сказать, как болезненно был переход от любителя до профессионала. Это, во-первых. Чем отличается, я, может быть, даже больше для людей, молодых ребят, которые занимаются, да, чем отличается тренировочный процесс любителя профессионала, как он переходит, и что бы вы пожелали молодым спортсменам, любителям перехода в профессионала, потому что многие думают, многие не знают, что это такое, нигде написано и нигде, в принципе, об этом не говорят. Этот вопрос очень непростой, потому что я тоже немножко работал, был в Америке, не раз, в принципе, и немножко знаю. Хотел бы от вас услышать. Благодарю. На самом деле, профессионалы, любители, я считаю, знаете, любители тоже профессионалы. Профессионалы. Там потому что такие тренировки, такие сборы,
такая подготовка. Но она подготовка, я считаю, индивидуальная. Вот у тебя есть там, мы боксировали 3 по 3, потом боксировали 5 по 2, потом 4 по 2 боксировали. Сейчас опять боксируют 3 по 3. На самом деле, я выхожу, тренируюсь уже, я не знаю, у нас были такие больше, наверное, отработок, вольных боев. Да, школа бокса, да. Вот, что в профессионалах, мы там выходим, если в парах работать, но мы работаем вольным боем. И в вольном бою мы уже, что-то тренер дает, мы уже нарабатываем, что нам надо. Конечно, единственное, я не считаю любительский бокс, что он легче. Ни в коем случае не легче. Он тоже очень тяжелый, как и профессиональный, в принципе. И когда парень переходит в профессиональный бокс, вот это преодолеть, самое главное, научиться. Вы знаете, многое в своей жизни, может быть, где-то не дорабатывал, потому что, хотя тоже работали неплохо. Но вот в профессионалах, после как раз боя ключевой, очень много стал уделять внимание физической форме, потому что она дает многое. И даже ты будешь техничный, вообще красавец, там, бьющий, но если ты устанешь и пропадет твой удар, пропадет твоя техника. Так что профессиональный боксе тоже надо пахать, надо заниматься, надо. Самое главное, наверное, все у нас были ребята, знаете, в сборной России, которые бегали как не знаю кто, за ним не успеешь, а вот в соревнованиях там уставали. Много от головы тоже зависит. Много от головы зависит. Так что я считаю, что ребята с любительского бокса, я считаю, у них больше шансов стать хорошими профессионалами, чем человек, который пришел сразу в профессионал. Разница, конечно, есть. Я еще раз повторю, это раунды, это время. Ну и, конечно, много внимания, как я считаю, это в физической форме. Как, в принципе, и у любителя. Вы знаете, все возможно. Я считаю, что есть хорошие. Если мы посмотрим, сколько олимпийских чемпионов, это как бы Мухаммед Али, Фрейзер, все олимпийские чемпионы потом стали чемпионами мира среди профессионалов. Кличко тот же самый. Отличия есть, но все в наших руках. Здравствуйте, меня зовут Оксана. Я занимаюсь гиревым спортом. Хотела узнать, вот вы все говорите про парней, как вы относитесь к девушкам в боксе, в тяжелой атлетике, в пауэрлифтинге, в гиревом спорте, или вообще вместо дома сидеть? Как вообще? Я вообще к девушкам хорошо отношусь. Вы знаете, на самом деле я никогда не противился там женскому боксу, там еще чем-то, штанге, там. Это личное дело. Каждой девушке. Я даже всегда болел, наблюдаюсь за нашими девчонками. Каждый ребенок, в том числе и девочка, она должна заниматься спортом. Пойдет, что-то у нее достигнет, она каких-то высот не достигнет, но заниматься она должна. Еще вопрос. Можно я задам тоже вопрос? Несколько на одну тему. Есть ли у спортсменов пенсионный возраст? И второй вопрос. Проект все-таки нацелен тоже на то, чтобы обратить внимание молодежи на пенсионеров, на проблемы их, да? Расскажите, как вернуть, я не знаю, пенсионерам востребованность, что ли, чтобы они себя чувствовали такими? Есть ли пенсионный возраст у пенсионеров? Ой,
спортсменов? На самом деле, трудно сказать. Я уже говорил о том, что были такие боксеры, которые боксировали там до 50 лет, становились чемпионами мира. Некоторые уходили еще и 30 не было. Это, наверное, от состояния самого спортсмена. Как он себя чувствует, чего он хочет, чего не хочет. У меня были последний бой был. Я уже приехал. У нас в пятницу был бой, в понедельник я уже был в спортзале, я уже тренировался. Знаете, самое главное желание настроить себя. Я получаю от этого радость, что я тренируюсь. А тот человек, которому это в тягость, который не хочет ничего делать, конечно, я думаю, раньше пенсионер, уже пенсионер, раньше. Позвольте мне на второй вопрос ответить. Знаете, я сам уже пенсионер, хотя вроде бы еще с виду не очень. Мне кажется. Или наоборот, не важно. И ни разу, пока я вот дотопал до состояния пенсионера, статуса пенсионера, никто со мной за это ни о чем никогда и не говорил. А немножко углубившись в этот процесс, что можно было бы сказать молодым людям об этом? Все ровно то же самое, что сейчас мы обсуждаем. Здоровый человек, естественно, уйдет перевес в этом огромном, мы смотрели статистику. Поэтому что нужно говорить? То, что семью надо создавать, детей надо рожать, чтобы народ наш был многочисленный, счастлив. В свою очередь, что мы делаем? Свои мероприятия на несложные, но ответственные посты привлекаем людей пенсионного возраста. Им это доставляет и удовольствие, и, хочу сказать, вот данный текущий проект стартовал в Москве, далее Орел, Петрозаводск, сейчас мы в Сыктывкаре, другие еще города. При всем том, что мы уже что-то в жизни достигли, так можно сказать, да, если сравнивать с молодыми людьми, мы не находим тех слов, чтобы вот донести всю глубину мысли, как скажут в основном с нами лица заслуженные спортсмены или ветераны. Ветераны горячих точек, ветераны Великой Отечественной войны еще есть, но уже сами в это время собираются с вами. С нас мурашки вышибают, с меня, с Александра, то есть мы так не скажем. И мы, собственно, в свою очередь, нуждаемся в них, преемственность поколений нужна. Для какого-то там десятиклассника, да, для пацана там 3-го класса, да, он для него фигура. А для этого, вот у нас в клубе в основном там ребят 16-25 лет, мы являемся авторитетными людьми, нас прислушиваются. Но я не могу быть конечной станцией. Я тоже должен где-то искать совета. Есть вопросы, которые еще по жизненному своему уровню я уже так сходу не могу решить. Здесь нужен совет еще более зрелых людей, потому что жизнь так устроена. Опыт надо передавать. Вот преемственность поколения, когда это все будет. Может, не складно я сказал, но у меня надо двигаться. Благодарю вас. Да. Как я вам сказал, всячески привлекаем ветеранов, приглашаем их на форумы, приглашаем их на соревнования, они общаются с молодежью, это большого стоит. И когда они видят, что они нужны, вы знаете, они жить хотят и будут жить. Дружите ли вы с Денисом Лебедевым, тоже наш российский боксер известный, и планируете ли вы с ним поединки какие-то? Ну и пожелать тоже, когда с американцем будете, с тем, который вас грозится наказать, отлупить его, как следует, а на баяне мы его сами сыграем. Что про Дениса сказать? Да, дружите ли вы с Денисом Лебедевым и планируете ли вы с ним бои какие-то? Друг с другом боксировать? Друг другом не планируем. На самом деле дружим, мы живем в одном городе, подмосковном Чехове. Только вчера с ним виделся. У Дениса сейчас идут переговоры, с кем он будет боксировать дальше.
как бы, он хотел там еще на одну версию зайти, но не получается пока. У него есть обязательный претендент, вот сейчас они там будут разговоры по поводу дальнейшего, да, у него 3 дочери. Еще вопросы, пожалуйста. Давайте немножко заканчивать. Есть ли еще вопросы? Еще парочку буквально. Здравствуйте, Александр. Вопрос следующий. Почему к Фредди Роучу не поехали тренироваться перед боем Кличко? Ведь у него на тот момент 6 чемпионов мира тренировался. Остальной опыт. Знаете, по поводу перед боем с Кличко. Была моя, наверное, вообще ошибка, что я вообще с кем-то начал тренироваться там. Был бы это Фредди Роуч или Тедди Атлас, да, тренировался там. Вы знаете, за короткое время навряд ли они что-то смогут переделать и сделать. Вот, я не знаю лично, но я думаю, что мне Америка, я был там, мне она вообще не понравилась. Вы знаете, там все такие крутые тренера, все такое. Я, знаете, это все начинка одна и та же, просто фантики другие. Вот у них классно идет реклама. Они такую рекламу делают из своих тренеров, что мы даже здесь думаем, во, вот это вот величина, вот это да. А у нас есть такие же тренера, просто никому не нужные. Они сидят, тренируют детишек, но ничем они не хуже. Я не собирался никогда ехать в Америку тренироваться. Был момент, когда у меня там мой тренер Валерий Иванович Белов немножко захворал, заболел, и надо было с кем-то тренироваться. И там некоторые люди, сказать, подсуетились, не очень хорошие. Вот Тедди Атласа там где-то нашли. Хотя за Тедди Атласа я ничего плохого не могу сказать. Он хороший тренер, хороший человек. Но все равно у нас разный менталитет. Они американцы, а мы русские. Вы знаете, я был там много раз. Я понял, что с ними я тренироваться никогда не буду. Денису нравится, мне нет. Я нашел, когда-то мы вместе даже тренировались с Иваном Кирбой. Я про него слышал, что он сейчас занимается с детьми, там тренируется. И я его нашел и вызвал, чтобы поговорить с ним насчет того, что нашей совместной подготовки к боям. Это после Кличко было уже. Мы с ним посидели, поговорили, ему там тоже много говорили за меня, что не стоит со мной заниматься, потому что я с характером, я там не буду выполнять. Во всяком было. Но, тем не менее, мы с ним нашли общий язык, попробовали потренироваться, нам понравилось и решили вместе идти. Вот это вот, наверное, мой самый правильный выбор. И выбор был именно мой. Я больше никого не слушал. Я всех, там команда у меня, там промоутеры, я всем говорю, не лезьте больше ко мне боксировать, и я буду сам выбирать, с кем мне тренироваться. Вот это вот, я считаю, я правильно сделал. И сейчас даже ни в коем случае об этом не жалею. Так что Ваня, он на год старше меня, но я считаю, та любовь, то, я не знаю, вот это вот фанатичное отношение к боксу, в частности, как он увидел, как он, знаешь, как он с детьми занимался, как он со мной занимается, приводит нас к успеху. Так что я считаю, сделал правильно. Благодарю. Америка мне... Спасибо, Александр, спасибо всем присутствующим на пресс-конференции. Кстати, дополняя слова Александра, Иван Кирпа завтра также будет присутствовать на мастер-классе в 2 часа на сайт 1-1 США номер 2. Поэтому всех приглашаем завтра в 14:00 на открытую тренировку, на мастер-класс в спортивной форме, либо просто в качестве зрителя обязательно поприсутствуйте. Таких мероприятий у нас не так часто бывает, поэтому надо это видеть своими глазами. Всех ждем. Всем спасибо, до завтра. Благодарю вас.